Пилот из далекого города с неведомым уху именем летит шепчущим грохотом, покрывая пространство милями. Дал приказ уничтожить полчища, что засело в далеком городе, на поляне любимых ландышей, на хребте хрусталя и золота. Дал приказ пятна смазать хижины, запугать миллионы жителей и найти на страницах выжженных свое имя в геройском кителе. Там он с братом уроки прогуливал и свой век доживает родители. А сейчас они вместе под куполом, за штурвалом страны-победителя. Голоса заслонили пением материнской и детской невинностью, взрослым папой их повиновением, звенящей искристой дикостью. Брат убит, перебив их на хныканье. И на плач пасторальный вывернут. У штурвала хребет покинуть. И в Антарктике бомбы скинуть.